Разложили на асфальте, зачитали ухвалу суда о произведении обыска в машине. Был потом произведен обыск. Вследствие обыска была подкинута граната РГД-5. И я так понимаю, наверное, подкинут был моему приятелю, а также члену организации. Какое-то наркотическое вещество, которое сейчас отправлено на экспертизу. И, судя по всему, завтра будет дан ответ по экспертизе. Кто с вами был в автомобиле? Фамилия в автомобиле и... Петров, Игорь и Музыченко Олег. Это кто? Это мои приятели, а также члены организации как и Народного контроля, так и центра ВиТЕС, центра военно-патриотической подготовки. А также они представляют еще организацию. А у, обыск прошел у меня, естественно, ничего не найдено не было. Меня выпустили, Игоря нет. А у, а у Игоря проводили обыск? по-моему, у него не проводили обыск, поэтому на следующий день я не могу сказать, будет ли он или нет. Но пока он задержан, я так понял, до завтрашнего дня. Дело было сфабриковано, мы уже догадываемся, кем кто за этим стоит. Кем? Э -э с подачи товарища Лешко, Завова и Масичака мы не сошлись в кое-каких политических моментах. Да, и товарищ еще кандидат в, по 205-му народный депутат, товарищ Блауш, тоже замешан в этой ситуации. Причина конфликта ⁇ застройка на Кордовке, будем говорить так. То есть мы, как общественники, подъехали, проверили документацию у застройщика, у него все в порядке было. И у них же немного другая была, я так понял, мотивация, им надо было пиар какой-то осуществить. И они приехали и сломали забор. Хотя перед этим обращались к нам за помощью определенную, да. Мы просили забор не ломать. Если у них есть какие-то претензии к застройщику, пусть вызывают прокуратуру, проверяют документацию. Если есть там какие-то нюансы вне закона, где ну, не разрешают проводить какие-то работы, то мы только заму подставим свое плечо для того, чтобы все было по закону и стройку ли закрыли. Или же наоборот дали как бы, возможность людям э, производить подготовительную работу. Мне позвонил э, товарищ лозовой. По поводу у нас там состоялся э, разговор, у Игоря состоялся разговор с Лешком по поводу зачем они ломали забор когда можно было ну, сесть это обсудить, по крайней мере, э -э, в плане там, конференции какой-то. Они же приезжали, да, на чистой политике присутствовали. Надо было на чистой политике этот вопрос и обсудить. Сначала вроде бы у нас начался разговор нормальный. Потом э -э, слышу на втором плане разговор Мосячука. Он взял трубку, там э -э, пошла нецензурная брань. Я приеду. Я сказал, что приезжайте, пожалуйста, сядем, переговорим. Там, Лозовой тоже выхватил трубку, начал кричать, что он, там, они мне лишат бизнеса, там, у меня личной жизни не будет и все остальное. Есть, ну что я как бы спокойно отреагировал, чтобы они приехали в Чернигов, чтобы мы спокойно разобрались с целью ситуации. Ну и как это связано с тем, что сегодня произошло с безоперацией? Товарищам Блаушам было написано заявление э -э в плане избиения и вымогательства. А было такое? Вымогательство, ну, разговор шел о том, что забор сломан, надо как-то, я не знаю, застройщику его может компенсировать. Ну, такого прямого не было разговора, что давать деньги. Был разговор о том, что надо компенсировать э, поломку забора. По нашим сведениям, собирался даже отказной материал э, Блаушу, э, ну, должны были написать. И, насколько, опять же, нам известно, товарищ Лешков был у Авакова, и попросил посодействовать в продвижении этого дела. То есть высосать из пальца ситуацию. Вот это вот все и произошло. На сегодняшний, на сегодняшний день я как бы не вижу причин, по которых нам могли нас задержать или провести вот эти вот манипуляции, которые сегодня были произведены.